Всем добрый день. На самом деле мне нужно ехать, но, как вы знаете, вся моя жизнь это на бегу, на лету. И я решила сегодня вам подарить заговор. Итак, дело в том, что заговоры точно такую же силу имеют, как и ритуалы. Просто ритуалы, они рассчитаны на больший срок, то есть на долгое время действия. А заговоры, они действуют сиюминутно, то есть в данный момент это нужно и заговаривают. Хотя есть заговоры тоже с длительным эффектом. Дорогие друзья, эта проблема называется бруксизм по-научному. А вообще это зубной скрип. И зубным скрипом страдают очень многие люди. Человек иногда может проснуться ночью от боли, от того, что десна болят, настолько он сильно сжал зубы. Некоторые специальные какие-то определенные вещи из пластмассы, там, как он называется, уже забыла, надевают для того, чтобы зафиксировать, для того, чтобы остановить. Это повреждает зубную эмаль, это создает трещины на деснах, кровоточат потом десна. Иногда во время ночного скрипа может сломаться зуб. У меня такое было в подростковом возрасте. Клык сломался из-за того, что вот настолько я сильно сжала. Это может привести к очень большим последствиям. Это на самом деле вредит не только зубам и деснам. Я вам сейчас перечислю, что происходит. Вот многие проблемы, которые у вас есть, они взаимосвязаны на самом деле. Мы не обращаем особого внимания, мы почему-то подразделяем, да, более сильные какие-то болезни, такие проблемы хронические, считая, что это отдельные болезни. А в итоге оказывается, что оно взаимосвязано между собой. Сейчас перечислю некоторые симптомы, и вы поймете, что у вас ночной скрип. И вы об этом, может, даже и не знали. От чего это происходит? От стресса. Мы испытываем стресс, мы работаем, мы много переживаем. Когда мы ложимся спать, наш мозг начинает думать уже во сне, то есть воспроизводит все, что мы днем пережили. Во снах, там, по-разному. И, естественно, это приводит к стрессу, к нервам. Мышцы челюсти начинают сокращаться, они очень сильно бьются друг об друга. И страдают зубы, бьются зубами, скрежет жуткие. Просыпаемся иногда от того, что нам больно. Или утром мы чувствуем боль во рту, не понимаем, почему у нас десна ноют. Сейчас я вам перечислю некоторые синдромы, и вы поймете, что многие из вас, может быть, еще пока не поняли, но они являются носителями этой болезни, бруксизма. Смотрите, головные боли по утрам. Вот когда вы просыпаетесь, у вас жуткая головная боль, глаза болят, лобная часть вообще отваливается, горит лицо. Неприятное ощущение во время приема пищи. Звон в ушах. Вот звон в ушах у многих так бывает утром. Прям звон в ушах, и мы говорим, что у нас как бы из-за плохого кровообращения мозг пытается протолкнуть кровь через вены и гудит уши, просто звон стоит в ушах. Сонливость постоянная, усталость, нарушение аппетита, депрессия, ухудшение психического состояния. Итак, вот всему виной, если вы просыпаетесь утром, у вас плохое состояние весь день, сонливость качает и прочее, прочее, всему виной зубной скрип, бруксизм. Я вам дам очень эффективный заговор, который вам поможет избавиться от зубного скрипа. Только в те дни, когда вы будете читать. Если вы не будете читать, оно вернется. Нужно все время обновлять.
Один раз недостаточно. Каждый раз перед сном читайте 6 раз, 13 раз. Либо читайте на воду столько же количество раз и пьете эту воду и ложитесь спать. Либо проводите левой рукой по лицу. Неважно, по часовой или против. И читайте. Итак, заговор следующий. Уймись, скрипун, угомонись, скрипун. Душа моя не страдает, зубы скрипа не знают, кости не крушат, мышцы не болеют, не болят, сон на меня сойди, страх с меня пойди, уймись, скрипун, угомонись, скрипун. Да будет так. Еще раз читаю. Отвлекает меня все. То пишут, то звонят. Уймись, скрипун, угомонись, скрипун. Душа моя не страдает, зубы скрипа не знают, кости не крушат, мышцы не болят, сон на меня сойди, страх с меня пойди, уймись, скрипун, угомонись, скрипун. Да будет так. Сделайте это несколько дней подряд, то есть ночей. Даже если вы не замечали за собой такое, и через некоторое время вы заметите, что ваше самочувствие улучшится. И тогда вы поймете, что без вашего ведома, но все-таки ваше тело подобное вытворяет, что у вас есть ночной скрип, и это очень опасно. Если это запустить, со временем ваше тело будет уставать и сопротивляться этому и давать отпор по-своему. Постоянная сонливость, депрессивность, усталость. Поверьте, все в нашем организме и в жизни, вообще везде, все взаимосвязано.